Тема сегодняшнего видео — замена датчика распредвала или датчика фазы. Всем здравствуйте, начали. Значит, для того, чтобы заменить датчик распределительного вала, снимаем клемму минус с аккумуляторной батареи. Дальше, значит, откручиваем его крепежный болтик. Так, вот крепежный болт М6 под ключ на десятку. Дальше, значит, разъединяем клеммную колодку. Для этого нажимаем вот на пружинную скобу и снимаем клемму. Дальше вынимаем разъем датчика из значит, скобы держателя. Вынимаем. Так. И вынимаем датчик из гнезда. Вот. Все, значит, датчик распредвала вынут. Дальше, значит, как его ставить обратно. Значит, для того, чтобы ставить предварительно, можно вот вокруг датчика, чтобы не проходило масло, значит, вот вокруг датчика нанести вместо резинки круглой нанести силикон. Он лучше держит, его родная значит, резиновое кольцо, оно держит плохо. Дальше вставляем в гнездо датчик. Крепим его болтом. Так, вставляем его разъем, специальный кронштейн, скобу вот до фиксации вот прорези. Одеваем другую половинку клеммной колодки вот до фиксации. Вот стоит фиксирующая пружинная скоба. После этого одеваем клемму минус на аккумулятор, и все, датчик распредвала или датчик фазы заменен. На этом все, до свидания.